Так, ну что ж, всем привет! Очередное мое скаутинг видео. И сегодня будем скаутить в хэллоуинской коробочке с Урканан. Используем тикеты и ловики. У меня тут весь 50 ловиков. Но 140 я оставлю на день рождения Эли и Рин. А 100 потратим на коробочку. Как раз два скаута по 50. И у меня тут 10 тикетов, но все мы использовать, наверное, не будем. Если, например, мне прямо сейчас вылетит сарка или что-то даже лучше, то, конечно, остальные мы тратить не будем, а прибережем. Что ж, первый тикет. Поехали. Ну и рарка. О! Новая рарка. Класс. Класс-класс-класс еще одна рарка. И пока я не забыла, я заскаучу за ладушки. Ну, чтобы просто забить место в инвентаре. И чтобы если мне выпадет какая-то... Не особо нужная сарка или рарка новая, которая мне пока что не нужна. Они пусть так и останутся в подарках. Не будут занимать место в инвентаре. Еще одна рарка, йоу. рарка. О, я смогу ее анализировать. Класс. Еще одна рарка. Что ж такое? Где моя сарка? Дайте мне сарку. Ура! Я потратила 7 билетов, чтобы получить Эвентную Сарку Ну ладно По крайней мере смогу ее дольнуть Так Мне страшно Пожалуйста Что угодно Только не Гарант Сар окей Новая канан, thank you very much. Новая Рака Даи Так что тут у нас Perfect Lock Оставайся в подарках, да, я Ирико не туда И что же, что же, что же, что же, что же, что же? о <клево> о Две канан, Господи, Господи Иисусе, две канан, неплохой Скаут. Неплохой. Отлично, перфект-лог. И канан прекрасная канан, Господи, Господи Иисусе. Я смогу ее отдальнуть. Это будет моя вообще первая отдальнутая урка вообще Эва просто. За всю историю моей игры. На обеих версиях. Это еще и скораб. Просто прекрасно. Хотя у меня уже есть пьюр скораб. Это летняя руби. Ну ничего, я думаю, канан сто пудов найдется место в моей теме. Посмотрите, сколько пьюра. Сколько пьюра? Охренеть. Охренеть. Я прощаю Телабу Гаранта Сар. Потому что... Ну, ребят, ну это просто космос. Я сейчас вообще все закончу. Просто нафиг. Что там по синим? Мы Уходим в отрыв, ребят. Так. Мне кажется, я сплю. Три урки, мать их! За один день! Что происходит? -а. Я поняла, я поняла. Это все за мои страдания это за вылет из 102. Это за, за вылет из 102, когда мне не хватило двух сотен очков. Килап, большое спасибо тебе. Я тебя просто обожаю. Просто люблю, люблю всем сердцем Килап тебе. Блин, ребят, ну это вообще, конечно, просто капец. Три урки. Три, я в шоке просто. Я не знаю. Я не знаю, что сказать. В общем, с вами была я, Аня и Канан. Всем пока.